наших женатых товарищей. Mm, что ты имеешь в виду? Они ведь как-то согласились на это. И самое главное, говорят, что их никто не принуждал, что они сами отказались от своей свободы. Добровольно. Ну и что, что встречались долго? Многие встречаются. И это не обязательно ведет под венец. Интересно, а к чему еще могут привести длительное встреча? Какие могут быть варианты после длительного встреча з девушкой? Я думаю, положительный секс, Длительний. ну так может быть и к свадьбе, и к расставанию, и к гражданскому браку Это зависит от девочки. Ну ага. Ну стандартний банальний варіант це там весілля, гулянка і так далі. Ну а купить девушке машину. Купить девушке квартиру, а Купи девушке мотоцикл. Вот мы правильные парни. Мы повстречался, обязательно жениться. А неправильные парни какие? А я не знаю. Это вы уже в неправильных спрашиваете. Хорошо. Жениться. И все? Ну а что, семья. Или какие-то еще есть варианты? Ну, встречаться можно бесконечно всю жизнь, а смысл? Надо создавать семью. Я так думаю, что если парень с девушкой долго встречаются, ну, вариантов дальнейших развития событий может быть несколько. Чук'яна Яна – успешный стилист-визажист, власниця школы и салону красы. У профессии – понад 10 лет. Ну, первое, это, наверное, продолжать встречаться дальше. Так, вообще-то, можно и всю жизнь встречаться, ну, как бы, как вариант. Наверное, самое такое логическое завершение Вообще всех встреч Это, конечно, брак, да То ли официальный, то ли гражданский Это брак, это создание семьи Ну, еще, может быть, последний вариант Это расставание, да Повстречались, повстречались Решили, что друг к другу не подходим И расстались Ну, вот, наверное, самые основные такие Самый рациональный, с моей точки зрения, вариант Встречаешься, живи вместе Зачем это фото? Свадебные фотографии в соцсетях Марш Мендельсона Разве это что-то меняет? Это показуха для тебя может и не меняет а ей приятно. Сделай одолжение. Женись. Рома, если ты такой умный, то сам и женись. А то других получаешь, а сам не спешишь. Ладно, где это вы с Валероном были? Что за мотоциклетный антураж? Вы же вроде бы клубные парни. <звы> а тут вдруг хардрок. Я сам в шоке. Это случайность. Нас пригласили друзья посвятить сцен. Мы приехали, включились. Пока настраивались, прибились на движуху. На движуху? Ну, шашеля хаванули. У них там конкурсы разные. Короче, мы тоже повесели. Там хоть девочки интересные были? Наверное, но все с парнями вот встречаются девчонки с парнями а ведь не просто так а мы что просто так с ними встречаемся они хотят замуж а мы может и кто из парней непременно хочет жениться а может и не каждая девушка хочет замуж все ли девушки встречаются с парнями для того чтобы выйти замуж 99 процентов да это это их Део! это их болезнь вряд ли ну не может они еще что-то хотят чего ну как любви ласки квартиру нет, не все. Нет, я вам скажу, я думаю, что не все девушки, во-первых, встречаются ради этого. Но я дал бы совет, если это будет передача именно адресована девушкам, я бы дал совет им такой, что девушки, вы не всегда обращаете на тех парней внимание, у которых уже все есть, а Обращайте просто на нормальных парней внимание. То есть у них, быть может, сегодня еще есть не все, но завтра у них, быть может, быть очень многое. Нет. Нет? Не все? Я не так. Ну, по крайней мере, может быть, нет, ну, каждый судит по себе, ну, я сужу так, что нет. Для кого-то это... Приятное времяпровождение, это общение. Кто-то из девушек во время встреч ждет какого-то определенного финансирования от парня. Да? У кого-то такие могут быть цели и задачи. Вот. Для кого-то это секс уже может быть все ли мужчины встречаются с девушками для того чтобы на них жениться я уверен 99 процентов мужчин ищут просто полегче и предлагая подружить подольше нет точно не все точно не все не всегда вот парни многие ну как как самцы, да, много, я не знаю, как объяснить. Но я не такой. Есть какой-то определенный процент парней, которые встречаются не для того, чтобы жениться. Опять же, общение, приятное времяпровождение, совместный отдых, секс. И как бы не хотелось в это верить, но некоторые парни встречаются для того, чтобы тоже от девушки, от женщины шло определенное финансирование. Это плохо, это неприятно, так не должно быть, но, к сожалению, редко но такое бывает. У всех свои приоритеты. Конечно, суть такова. Mm. Просто познакомился с девушкой и тратишь на нее кучу денег. Чтобы достичь результатов, нужно себя зарекомендовать. Mm. И тут начинается кафешки, киношки, подгоны. В общем, все то, о чем мы говорили в предыдущих программах. Тратишь бабосик. А если девушка постоянная, то эти затраты существенно уменьшаются. Тебе уже не нужно ничего доказывать. Ты уже себя зарекомендовал. Тут тоже действуют законы рыночной экономики. Оптом дешевле. Но вместе с оптовыми ценами ты получаешь и ее желание непременно выйти за тебя замуж. Это уже не просто скидка, это ипотека. Ты платишь по чуть-чуть, постоянно, но в итоге все, что должен, отдашь. Или ты подлец. Во многом образ негодяя очень даже импонирует девушкам. И все же, сколько стоит встречаться до свадьбы? Бесконечно. Вряд ли девушки разделяют твою точку зрения. Точки зрення, сколько нужно зустрічатися до свадьби? До свадьби? Да. Ну це до, до <рес> ну, сколько длиться. Ну как? Ну, допустимо, залетіло, там ще пройшло місяць п'ять, вже пузо, треба вже женитися. <рес> <рес> Тут немає певних таких меж. Можна зустрічатися тиждень, вийти заміж і жити там, як говориться, в сказках довго і щасливо. Навіть мінімум год. Из последнего опыта моего товарища, который вообще. Через год сильно тебя начал парить, да? Насчет свадьбы. Не, вот буквально просто товарищ мой отгулял свадьбу месяц назад, который еще полгода назад говорил: Да я вообще просто безнадежный. Меня девушки не любят. Влюбился, повстречались полгода. Девушка уже в положении. Свадьбу вот отгуляли. Ждут на сентябрь, конец сентября уже пополнение. Поэтому. Все индивидуально, все индивидуально. Ну, в моем случае, например, после встречи с моей э, нынешней женой, когда мы познакомились, этот разговор зашел на вторую неделю нашего знакомства. Как у меня было, это было. Мы с мужем про простречались два месяца, он мне предложил выйти замуж. Гаврила. А вот и наш алименчик. Рома не алименчик, а молодой, привлекательный и причем свободный мужчина с прошлого. Какая формулировочка? Так сколько нужно встречаться до свадьбы? Рома. Ну что опять за вопрос? Я что, пенсионер? При чем тут пенсионеры? При том, что наш командор Негода и Миша Сужаев решили, что при выборе девушек и автомобилей есть много общего. И выяснили, что машины навсегда покупают только пенсионеры. Понял? Честно говоря, не совсем. Я тоже. Давайте посмотрим. Как оказалось, парни и девушки выбирают себе пару не обязательно навсегда. В этом я вижу четкую аналогию с авто. На какой срок в нашем регионе чаще всего покупают автомобили? Ну, в нашем регионе чаще всего автомобили покупают, наверное, на срок все-таки от 3 до 5 лет. Почему именно так? Ну, потому что не так накладно терять наверное деньги за три года или за 5 ну если сравнить по сравнению с годом. потому что машины дешевеют как за год так и за три примерно одинаково максимально они теряют за первый год, ну и потом постепенно в цене. Мы, наверное, еще связано все-таки с тем, что многие люди покупают автомобили в кредит. А это такая система кредитования, которая присматривает кредиты 3-5 лет. Ну, также бывают моменты, когда, например, люди покупают на более долгий срок. Ну, приходят пенсионеры и говорят, мне надо автомобиль до конца моих дней, на всю жизнь. Ну, если такое, да. А может быть, если надолго или навсегда, лучше купить автомобиль из салона и знать наверняка, что он новый? Блин, купить новый автомобиль, это, конечно, наверное, всегда все-таки приятно, радостное событие в жизни, купить автомобиль без пробега. Но надо учитывать, что когда мы покупаем новый автомобиль и потом его продаем, даже если мы будем его продавать там буквально через месяц, через два, мы теряем от 10 до 20 процентов его стоимости это не учитывая регистрацию какие-то там тонировки да бесшумки которые мы делаем вложение в этот автомобиль поэтому я все-таки рекомендовал бы попытаться найти автомобиль скажем этого года выпуска который но или там на год старше, но с минимальным пробегом и купить его уже с разницей в цене от 10%. процентов. Это автомобиль, который можно купить себе, ну не потому что это Hyundai Elantra, а потому что это автомобиль 2013 года выпуска и с пробегом 30 тысяч. Хочу привести простой пример: автомобиль 2013 года выпуска с пробегом 30 тысяч стоит 20 тысяч. Новый аналогичный автомобиль без пробега. Точно такой, точно такой же. Стоит сегодня 26 тысяч. Да. Плюс нужно потратить на регистрацию. Плюс нужно его затонировать. Поставить сигнализацию, положить коврики, брызговики. Ну, то есть и есть дополнительные затраты к цене 26. И сколько в итоге человек, который покупает этот автомобиль, годичный, экономит относительно нового? Ну, я думаю, минимум 7 тысяч. Автомобиль... С коробкой автомат, с кондиционером. Есть управление музыкой на руле, есть бортовой компьютер, есть полный электропакет. Все, что есть, в принципе, да, на сегодняшний день в новых автомобилях. Я же говорю, чаще всего автомобильный покупают покупаются такие люди пенсионного наверное, возраста. Именно пенсионного. Ну, почему-то так вот, мне кажется. Вот, я так заметил. Жениться на своей первой девушке в 18 лет нужно было в СССР, чтобы побыстрее обзавестись проблемами, не понять, кто ты и что можешь, быстренько на завод и работать, и так до конца жизни. А если не женился на первой в 18? Социальное порицание. Тебя не возьмут в комсомоль. А, типа ты подлец. Ну да. А молодежь? Молодежь хочет постоянно стремиться к лучшему, до да, каких-то изменений. И вот купили одну, собирают на следующую уже машину. Также есть ситуации, когда люди берут автомобиль переездить. Иногда на год, а иногда это бывает и там, пару буквально месяцев. Это чаще всего люди, которые уже заказали себе новый автомобиль или подыскивают автомобиль на более длительный срок и хотят просто, не тратя много денег, купить какую-то более дешевую машину и переездить будущее, чтобы без потерь, скажем, ее продать. Дать, да? Вот, например, вариант, на котором можно переездить. Так, вас 2108 купил за 25, продал за 25, без потерь. Ну, я считаю, что выгоднее купить недорогой автомобиль, вот если мы, как мы уже говорили, что нужно переездить, чем брать его в прокат. Точно! И нет девушки мечты. Или на нее пока не хватает денег. Да. Звонишь Валентине. Она, конечно, не первый сорт и даже не второй. Зато недорогая в обслуживании. Короче, можно переездить практично, дешево обслуживать, но без комфорта. Ну, мы уже об этом говорили в одной из прошлых передач. А восьмерка девятки практически ничем не отличается, за исключением тем, что у нее две двери, а не четыре. Купе. Купе. Бывает, автомобиль поломался. У человека, когда он стоит на сервисе, это долгосрочный ремонт. Ну, не будем уточнять, какие то там это поломки долгосрочные. Ну, ждут запчасть, да, нет возможности отремонтировать. Люди покупают автомобиль дешевый, переездить на то время, пока ремонтируют их. Потому что это дешевле, чем взять его в прокат. Ну, это одна из причин. Бывают некоторые люди там скрываются, шифруют что-то, вот, да, бывают и такие ситуации. Есть просто такие люди, которые покупают автомобиль не для того, чтобы переездить, а для того, чтобы просто на нем покататься. Ну, и не обязательно месяц, два, может, иногда неделю. Просто съездить на море. Ну, если человек позволяет финансовые возможности, да, он купил красивую машину, поехал, съездил на ней на море и приехал ее отдал и сколько он потерял ну если повезло ничего не потерял в среднем опять же таки ну 5-10 процентов стоимости автомобиля ребят ну а если вы хотите переездить с комфорта недорого на красивом автомобиле а при этом еще и соблазнить одноклассницу однокурсницу начальницу или соседку приобретайте вот такой вот красивый автомобиль это Volkswagen b7 2011 года выпуска с дизельным мотором объемом 2 литра на светлом кожаном салоне коробки автомат климат подогревы электросидения ну в общем максимальной комплектации человек который купит этот автомобиль поездит на нем месяц два и потом продаст сколько он потеряет порядка 10 процентов сколько стоит эта машина это уже стоит 25 тысяч то есть он потеряет с половиной тысяч. Оно того стоит? Почему нет? Но я не знаю, сколько стоит одноплашку. Соседку однорупится. Или поездка на море. Может, конечно, кому-то этого не понять, но есть люди, которые покупают авто... красивые автомобили на пару месяцев просто покататься. Очевидно, прошло то время, когда копейка переходила по наследству от а деда к отцу или к внуку. Блин, ну это же очень хорошо. Да. Нет дефицитов в хороших автомобилях. Не нужно занимать очередь в автомагазин и стоять там 10 лет. Не нужно хотеть Волгу черную, а получать зеленые москвы. Это же есть свобода. На все можно заработать, если не лениться. Заработал больше, позвал Катю из модельного агентства погулять. Проехался с ней по всему городу. Она высокая, стройная, на каблуках, с запросами, конечно, но зато красивая. Тут возникает опасность влюбиться. Точняк, вот они знают, как любить себя. И тогда уже не ты контролируешь ситуацию, а она. Это недопустимо. Нет, И она сразу начнет склонять тебя жениться. Однозначно. А ты говоришь, да, женюсь, но попозже. А ей надо именно сегодня, Андрюша. Я уже говорил, для меня гражданский брак ничем не отличается от официального. Ну, просто встречание – это какие-то периодические встречи, да? а гражданский брак – это уже совместное проживание, да, то есть это находимся вдвоем под одной крышей. Гражданский брак на самом деле родился еще в 16 веке а, в Голландии. Бондаренко Яна, партнер юридичної компанії 29 років, не одружена. Когда люди різних религий они не могли зарегистрировать свои отношения в церкви, то есть повенчаться, тогда местные власти им оформлять свои отношения в мэрии. Теперь под этим названием подразумевается это добровольное совместное проживание мужчины и женщины, которые ведут совместное хозяйствование только без каких-либо юридических э, обязанностей друг перед другом. То есть э, права и обязанности супругов, гражданский брак в понимании нашего современного общества не предполагает. О чем гражданский брак, с вашей точки зрения, отличается от официального? Хуже, лучше? Ну и вот в этом плане вопрос. Для меня ничем. Ничем не отличается. Солидарен с романом, мне кажется, ничем, потому что я сам нахожусь в гражданском браке и слава Богу, имеют троих детей. И по сей день мы не венчали церкви. Я считаю, что это не, не главное иметь штамп в паспорте. Гораздо важнее отношения и понимание. Он не может быть плохо гражданский благ. Я считаю, что, в принципе, если люди живут вместе, едят с одной кастрюли, это уже, ну, в паспорте – это фикция. Хотя девочки говорят, что для меня писать в паспорте не важно. На самом деле это очень важно. А парням лучше бы, лучше бы этот момент оттягивается дольше и дольше. При разлучении кому достаточно. Станеться більше, кому менше, да. <смеш> не більше. Так ну я просто думаю, так що якщо о, люди хочуть бути разом, то там уже штамп в паспорті не грає ніякої ролі. Штампа секс круче. Печатю в паспорті. <смеш> а й що? Это всего лишь документальное оформление, чтобы... Вот кольцо, к примеру. Но в гражданском браке этого нет. Да, Но в первую очередь должно быть какое-то взаимоуважение друг к другу. Это не важно. Может быть и официальный брак, но уважения нет никакого. Там измены, ссоры, ревности, потом разводы и тому подобное. В гражданском браке там что-то не понравилось, разошлись, не надо ничего оформлять, ничего делить. Как бы на подсознании чувство свободы. А так... Обыденная жизнь, в принципе, обязанности те же. Все-таки в гражданском нет обязательств. Да. А в таком. Как вы там его назвали? Официальном. Официальном, да. Все-таки. ну все-таки меняется отношение. Чувствую, самим нам с этим вопросом не разобраться. Обитание одной семьей женщины и мужчины без регистрации, оно не порождает никаких обязательств, как и прав, в принципе, супругов. Поэтому также религиозный брак он не может принимать, приниматься как официальный, потому как он тоже не, в нем не возникают обязанности и права супругов. Второй проблемой, с которой могут столкнуться незарегистрированные муж и жена, это есть совместные дети тут же при регистрации могут возникнуть вопросы. Необходимо напрягаться двоим родителям и идти подавать заявление. Согласно Конституции Украины, дети равны в своих правах, независимо от их происхождения и рождены они в браке или нет. Если гражданский муж, муж и жена все-таки решились разойтись, то это никак не должно отражаться на детях. Прежде всего, остается обязанность отца оплачивать алименты на содержание совместного ребенка. Следующая самая актуальная проблема на сегодняшний момент это является момент раздела имущества. Согласно семейного кодекса, если женщина и мужчина проживают одной семьей, но не находятся в браке между собой или либо в другом ином браке, имущество, приобретенное ими за время совместного проживания, является совместной собственностью если иное, они, конечно, не оговорили в письменном договоре между собой. Так, если законная жена то получает половину имущества, либо будь то движимое имущество, либо недвижимое имущество, то так называемая гражданская жена должна свои права будет отстоять в суде. Прежде всего, ей предстоит доказать факт совместного проживания. Это, на первый взгляд, так кажется, что это так просто. На самом деле, существует масса проблем с доказыванием. Надо бы чайком опуститься. Да не, мне уже пора ехать. А мы немного переключимся. Це хаос класік. Те, що ви зараз чуєте, не хаос, а хіп хоп. Та воно має відношення до сьогоднішньої розповіді. Цей трек виконав музикант Майті Боб у 1994 році. Його справжнє ім'я Кристофер Лефрен. Він народився у 1969 році у Дуарнене у Франції. Молодий француз Крістоф розпочав кар'єру діджея у віці 17 років, та його перший відомий клубний хід побачив світ у складі гурту Дафт Панк. І це був Жимтонік у 1998-му. Я впевнений, що ви його пізнали. Ви маєте бути заінтриговані, хто він такий цей Крістоф Лефрен? А ось з 1996 року він сольно виступає під псевдонімом Боб Сінкля. У 2005 році сингл Лав Дженерейшн зайняв перше сходинки хіт парадів половини країн світу. Та став одним з офіційних гімнів чемпіонату світу з дві 2006 року. Далі були у Волхолдон ще кілька треків, та нарешті, у 2007 році, разом з Доларменом та Бігалі, виходить трек Party». Yeah! Як і більшість робіт, Боба, це ремейк, в основу якого взяті семпли «CNC Music Factory», що вийшли значно раніше. Саме цей трек я продовжую грати у своїх сетах і рекомендую вам його у якості класики хаос музики. Хоча мені особисто подобається не все, що випускає Боб Сенкля. Та я обов'язково продовжую слідкувати за його новими релізами. Останнє, що грав з його репертуару, це спільну роботу Боба і Софії Еліс Бекстер. Око від'ю. Обирайте те, що подобається. Слухайте талановиту хаос музику. Це була рубрика «Хаос Класік. Я, в принципе, догадывался, зачем девушкам выходить замуж. Подумай, если система построена таким образом, что после того, как ты расписался, ты сразу стал ей должен. Mm. Это очень заманчиво. Может быть, на их месте вы поступали бы так же? Ну, не знаю. Девочки это понятно. А зачем парням жениться? Зачем? Ну, наверное, закон жизни в том, чтобы быть в паре. Да, и закон жизни в том, чтобы создать семью. Вот, поэтому для девушки это, наверное, важно. Конечно, нам еще и э, наш какой-то социум навязывает какие-то стереотипы, да, что девушка должна быть в браке. Вот, но это, это наверное, действительно так. Вот, и 80 все-таки э, ну, стремятся к этому. И для девушки, наверное, очень немаловажный момент – это сам праздник, сама свадьба. Для мужчины он не столь важен. Мужчины относятся к этому более спокойно, потому что мужчины эмоционально они немножко стабильнее, поэтому и свадьба для них, ну, праздник, ну праздник. Где-то на подсознании у нее все-таки откладывается то, что в случае развода... В случае развода в официальном браке как-то имущество будет поделено. То есть э, материнский инстинкт срабатывает, и она думает о том, что мои дети не останутся без крыши над головой, без каких-то там алиментов, как бы не хотелось да, об этом говорить, но это как бы правда жизни. Вот. Поэтому вот, э, я ни в коем случае не говорю о какой-то меркантильности да, там перед свадьбой. Нет, девушка это делает неосознанно. Но вот у нее психологически есть какая-то подстраховка того, что вот как-то она будет в жизни застрахована в случае развода. А зачем парням жениться тогда? Зачем? Залетів, приходиться женитися. Ну, можливо, вже вони розуміють, що треба сім'я, треба діти, треба стабільність і так далі. Ну, можливо, з цієї точки зору, а можливо, з цієї точки зору, що... Мне уже вот стало 30 35 а у меня немає и семей, с треба что-то что делать. И спокойно веков э, шли к тому, что все-таки создание семьи ⁇ это ну, очень важная цель в жизни. То есть мужчины никак не страхуются, мужчины не хотят праздника, просто надо. Кому надо? Чтобы мужчины... Женились. Нет, но ну это Мужчина, не то, что прям вообще. Очевидно, не надо. Но это не то, что обязала в Канада, вот. Ну как-то так традиционно, как-то как-то так сложилось, так повелось, попали. В общем, ребята попали. Брат, из личного опыта могу дать тебе совет: не спеши жениться, поживи. Так в гражданском браке невеста обижается. Зря. Ты же так все делаешь. Слышал, что говорят ребята постарше нас? Дети без штампа получаются. Не вижу проблем. Но если мне все равно, а ей приятно, почему нет? Сейчас ты думаешь, что любовь навсегда. Это правильно. А вдруг пойдет что-то не так? Вот лучше пожить вместе и понять, что есть какая-то несовместимость, чем жениться и все равно это понять и развестись. Правда? Нет, лучше пожити і не женитися. Воно потому Тому що після браку, звісно, майно, всі дела, потім розвод, вся возня. А так зубни все-таки розібрали і розішлись, розумієш? Я вважаю, що краще зустрічатись, ніж ці офіціальності. Ну, краще просто спробувати з людиною прожити. Якщо все буде добре, потім весілля розписатися і інше. Дівки, які хочуть вийти на второй день замуж, це ті дівки, які хочуть вийти тільки за рому. По утверждению наших же психологов, гражданский брак в Украине, он выгоден прежде всего мужчинам, которые, дабы избежать ответственности перед женой, становятся инициатором свободных отношений. Зачастую причины, по которым это происходит, это прежде всего материальное неблагосостояние слабого пола, отсутствие собственного жилья, девочки хотят красиво жить, не работать. Поэтому, і потом впоследствии і страдають кожна дівчина хоче за тебе заміж з першого дня ваших стосунків. Вона зробить так, щоб ти таки туди потрапив. Їй це треба, щоб захистити в першу чергу свої економічні інтереси та добробут майбутніх малюків. Навіщо офіційний шлюб? Там? Наразі питання залишилося незрозумілими. эти грустные темы про свадьбу. А какие не грустные? Про девочек, но без свадьбы. А такое бывает? Конечно. В полюционном сне? Нет, на курортах нашей нынки Украины. Ну, не знаю, вот у меня никогда не было курортного романа. Ты многое потерял. Кстати, предложу Неводе эту тему для следующего эфира нашей программы. Предложи, конечно. Ну что мы с Поехали! Да.